Bonjour à tous! Сегодня я хотела бы вам показать разницу между qu'est-ce que, qu'est-ce qui est-ce que, qui est-ce qui. Возможно, вначале вам покажется, что все очень сложно и непонятно, но в конце видео вы поймете, что все просто и совсем не так сложно, как может показаться в начале. Если вы с первого просмотра все же не поймете и не увидите разницу, посмотрите его во второй раз, и я гарантирую, что все станет сразу понятно. Ну что ж, давайте же начнем. Для начала эти формы служат для построения конкретного вопроса с местоименными наречиями что или кто. Строится оно на вопросительной форме est-ce que. Вы уже встречались с этой вопросительной формой est-ce que? Если нет, то посмотрите мои предыдущие видео. Ну а я сейчас вам приведу один пример с обычной фразой, где я буду использовать эту форму. Например, est-ce qu'on va acheter un chat? Мы купим кота. То есть est-ce que здесь не переводится, у него нет значения, это просто такое предупреждение, что эта фраза, она вопросительная. Сейчас будет вопрос. Также мы эту фразу можем построить другим способом. Va-t-on acheter un chat? То есть глагол спряженный идет на первое место, немного как в английском языке. Или третий вопрос, мы просто поднимаем голос вверх. On va acheter un chat? Давайте же рассмотрим, в каких случаях мы используем qu'est-ce que. Qu'est-ce que, его начальная форма, это que est-ce que. Que это обозначает что. Здесь стоит две гласные подряд. Когда две гласные подряд стоят, то мы одну гласную убираем и добавляем апостроф. То есть здесь мы тоже добавили апостроф. Но есть еще одно такое правило, исключение. Апостроф применяется только в случае с «к», но не с «ки». Даже если после «ки» стоит гласная, мы не соединяем, чтобы была разница между двумя местоименными наречиями. Возможно, сейчас вы плохо понимаете это правило, вам кажется, что оно какое-то странное, какое-то сложное. Но нет, оно на самом деле легкое, вы это увидите после того, как я приведу вам примеры. Что мы будем делать? Qu'est-ce qu'on va faire? Qu'est-ce qu'on va faire? Мы берем qu'est-ce que, и потом мы добавляем наше продолжение фразы, мы будем делать on va faire. И здесь, смотрите, у нас начинается on, то есть мы, на гласную букву О. И у нас que заканчивается тоже на гласную букву, и значит мы должны делать лигу, мы должны соединять, делать соединение. Смотрим в правила. Здесь написано, что апостроф мы можем применять только в случае с «к». Здесь у нас случай с «к», то есть мы применяем апостроф. Также эту фразу мы можем построить другим способом. Смотрите. Que va-t-on faire? Que va-t-on faire? Перевод не меняется. Просто мы est-ce que убираем. Que остается на первом месте. Глагол только переходит на второе место, то есть после местоименного наречия. Есть и третий способ. On va faire quoi? On va faire quoi? Здесь у нас нету est-ce que, и также глагол спряженный не переходит на первое место. Здесь местоименное наречие, оно идет в конец. И когда местоименное наречие что? Оно в конце предложения, оно берет другую форму, берет форму quoi. Следующий пример. Что она вытворяет? Что она делает? Qu'est-ce qu'elle fabrique? Qu'est-ce qu'elle fabrique? C'est extrêmement déplaisant que ce qu'elle fabrique. Elle retient sa respiration jusqu'à ce que vous disiez oui. Смотрите, мы на русском языке задаем вопрос, что она делает. На французском языке мы тоже так скажем que est-ce qu'elle fabrique. Ну, то есть у нас здесь идет лига, то есть получается qu'est-ce qu'elle fabrique. L начинается на гласную, у нас случай с que, значит мы соединяем, мы используем апостроф. Ничего сложного. Что ты хочешь пить? Qu'est-ce que tu veux boire? Qu'est-ce que tu veux boire? И последний пример. Что мы сделали доброму Богу? Qu'est-ce qu'on a fait au bon Dieu?
Возможно, на русском мы не совсем так говорим, но французы так говорят, и почему я именно эту фразу взяла? Потому что это название одного французского фильма. На русском у нас не такое название, на русском этот фильм называется «Безумная свадьба». Французы же придумали «Qu'est-ce qu'on a fait au bon Dieu?» Qu'est-ce qu'on a fait au bon Dieu, Claude? Не важен нам перевод, нам важна структура. Продолжение фразы начинается на гласную, на «о». У нас потом перед стоит «que», значит мы сливаем, значит мы добавляем апостроф. Выдвигаем правила. Мы употребляем «qu'est-ce que», если после стоит подлежащее «tu», «elle», «nous», «il», «hugo», etc. Смотрите, здесь у нас все время стояло подлежащее «on», «elle», «tu», «on». То есть мы все время использовали «qu'est-ce que». Давайте еще рассмотрим, в каких случаях мы используем «qu'est-ce qui». Ну, здесь немножко та же самая история. «Qu'est-ce qui», начальная форма «que est-ce qui». Ну, здесь у нас идет две гласные, то есть мы соединяем, мы их сливаем с помощью апострофа. Я вставила то же самое правило. «Qu'est-ce que» мы используем, когда после стоит подлежащее, а здесь, наверное, вы догадались, но будет стоять сказуемое. Давайте рассмотрим примеры. Что может случиться? Qu'est-ce qui pourrait arriver? Qu'est-ce qui pourrait arriver? Qu'est-ce qui pourrait arriver? Tout est en place. Здесь у нас фраза продолжается со сказуемым. Наш также вопрос звучит как «что?», то есть мы уже знаем, что мы вставляем местоименное наречие «que» плюс форма «est-ce que», точнее «est-ce qui» в этом случае, потому что у нас стоит потом, правильно, сказуемое. Что не так? Qu'est-ce qui ne va pas? И последний пример. Что происходит? Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe? Attendez, qu'est-ce qui se passe? Что? Qu'est-ce qui? Сказуемое se passe. Выдвигаем правила. Мы употребляем qu'est-ce qui, если после стоит сказуемое. Pourrait, va, se passe. Давайте же тогда рассмотрим, в каких случаях мы используем qui est-ce que. Qui – это местоименное наречие «кто». Я вставила то же самое правило, что и в прошлые разы, что мы с «qui» не сливаем, не соединяем, даже если после стоит гласное. Примеры. Кого Виктор слушает? Qui est-ce que Victor écoute? Qui est-ce que Victor écoute? Кого? Qui? Наша частичка. Est-ce que Виктор? Виктор слушает écoute. Кого она любит? Qui est-ce qu'elle aime? Ну, здесь у нас случай с que, потом у нас стоит гласная, у нас все есть, чтобы соединить апострофом. Кого ты уважаешь больше? Qui est-ce que tu respectes le plus? Выдвигаем правила. Мы употребляем qui est-ce que, когда задаем вопрос кого. То есть, видите, мы здесь всегда задавали, кого Виктор слушает, кого она любит, кого ты уважаешь больше. Ну и также наше прошлое правило, и также, когда после стоит подлежащее. Здесь у нас во всех трех случаях стояло подлежащее. Виктор, elle, tu. Виктор, она, ты. Ну и на закуску qui est qui. Я вставила одинаковое правило, то есть здесь у нас стоит две qui, то есть мы ни в каком случае не будем делать лигу, не будем соединять. Примеры. Кто слушает Виктора? Qui est-ce qui écoute Victor? В прошлый раз у нас было кого Виктор слушает, а здесь кто слушает Виктора. Смотрите, здесь у нас стоит после qui гласная, но мы не соединяем все равно. В нашем правиле, потому что написано, что мы не соединяем, не делаем лигу, когда у нас случай с qui. То есть у нас случай с qui, даже если после стоит гласная, мы не соединяем. Кто нашел мое кольцо? Qui est-ce qui a trouvé ma bague? Кто хочет пить колу? Qui est-ce qui veut boire du coca? Правило. Мы употребляем qui est-ce qui, если после стоит сказуемое. Écoute, a trouvé, veut. Ну и также частичку est-ce мы можем использовать с другими местоименными наречиями, такие как где, когда, сколько, почему и так далее. Принцип тот же самый. Местоименное наречие впереди и добавляем
нашу частичку эске или эски, смотря если потом стоит сказуемое или подлежащее. Давайте я приведу несколько примеров. Когда это началось? Quand est-ce que ça a commencé? Il a l'air normal pourtant. Quand est-ce que ça a commencé? У нас звучит вопрос. Когда это началось? Когда? Quand добавляется наша частичка вопросительное est-ce que. Ça a commencé продолжается с подлежащим ça, это. То есть после частички est-ce que стоит подлежащее, значит мы используем est-ce que, а не est-ce qui. Когда она придет? Quand est-ce qu'elle va venir? Quand est-ce qu'elle va venir? У нас фраза продолжается с подлежащим, то есть мы будем добавлять est-ce que. Продолжение начинается с гласной, то есть мы соединяем que, elle и получается qu'elle. Когда уже начнется этот праздник? Quand est-ce qu'il va se commencer cette fête? Вопрос остается тот же. Когда? Quand? Но здесь у нас частичка не est-ce que, но est-ce qui. Почему? Потому что после идет сказуемое. Где же она? Où est-ce qu'elle est? Où est-ce qu'elle est? Почему все не может пойти по плану? Pourquoi est-ce que tout ne peut pas se passer comme prévu? У нас здесь звучит вопрос почему? Pourquoi? Частичка est-ce que? Почему не est-ce qui? Потому что потом стоит подлежащее tout. Все. Pourquoi est-ce que tout ne peut pas se passer comme prévu? Вывод. Est-ce que ставится после местоименных наречий. Где, когда, сколько и так далее. На второе место. Цель частицы est-ce que это показать, что это вопросительное предложение. Мы его используем как в обычном предложении. Пример. Exemple. Я могу идти? Est-ce que je peux partir? То есть мы ставим частицу est-ce que вперед и продолжаем нашу фразу. Второй пример. Когда я могу идти? У нас здесь есть местоименное наречие когда. Quand. Плюс нашу же частицу est-ce que и продолжение предложения. Quand est-ce que je peux partir? Ну вот и все. Я надеюсь, что вам понравилось это видео и что вам оно было, главное, полезным, что вы поняли эту тему, что вы освоили этот материал, что у вас не осталось больше ни одного вопроса. Но если все-таки остались вопросы, и вы пересмотрели видео второй раз, и вы все равно что-то не поняли, то пишите мне в комментариях, спрашивайте, задавайте свой вопрос, и я попытаюсь как можно быстрее и скорее вам ответить. Спасибо за ваш просмотр. Всем пока!